закончится лето и стартует новый клубный сезон поэтому самое время подвести итоги и определить лучших из лучших Сегодня мы приехали в клуб «Миста» на первую в Харькове церемонию награждения «Оскар Клаб Эвертс». Нас ждет обзор самых ярких и масштабных вечеринок, а также награждения лучших клубов Харькова. подводит такой вот некий итог самых ярких вечеринок этого года. А лично для тебя, какие концерты, какие пати были самыми запоминающимися? Наверное, все пати, которые сегодня здесь прозвучали, это концерт Ани Лорак, это тематические вечеринки в клубе Болеро, которые всегда радуют, всегда оставляют след. Это панорама лаунж. Ну, она не нуждается в представлении, все и так понимают, что это, кто это, с чем это едят. Безумно приятно сегодня здесь находиться, присутствовать смотреть э, на, наверное, улыбки всех окружающих, а главное – видеть первый раз в жизни награждение «Оскара». Ну и, конечно же, самой поддержать в руках, чуть-чуть повыпендриваться. Ну, на мой взгляд, клуб «Миста» действительно отличился с хорошей стороны. Он признал не только, что он самый крутой, но есть еще и другие клубы. Как ты смотришь на такую вот идею клубного «Оскара»? Безусловно, я клубниста очень люблю, очень уважаю, трепета отношусь, это мой дом родной. Клубниста растет, развивается, покоряет новые вершины, придумывает что-то новое, внедряет Голливуд в наш город. Это на самом деле респект и уверена, что дальше будет лучше, дальше будет круче. Клуб Балеро получил Оскар за лучшие тематические вечеринки. Расскажите, кому же приходят идеи этих самых вечеринок, которые сегодня получили награду? Ну, вы знаете, у нас работает целая команда, поэтому как бы, мы придумываем вечеринки, мы не только. Мы ее вынашиваем. Каждую вечеринку мы вынашиваем, долго к ней готовимся, и в итоге мы ее делаем. И, вы видите, делаем очень хорошо, очень успешно, и поэтому получаем вот такие вот Оскары. Спасибо клубу Миста, что делают вот такие вот праздники, да, такие награждения, где мы как бы поощряют нас, скажем так. Вот это очень приятно. Какие награды еще бы хотелось вам сорвать, возможно, в следующем году, за что получить Оскар? Знаете, мы бы хотели получить Оскар за самый лучший клуб, наверное, по всем номинациям. Мы и так как бы добиваемся многого. Но хотелось, чтобы вот болеро, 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 болеро. А Валер, хвастайся, да, что панорама получила узко. На самом деле хвастаться мы не любим, но как бы так. Получили на самые лучшие привозы в течение года. Вера Брежнева. Потому что нам на самом деле приятно не только получать а, грамоты, призы. Нам а, приятно дарить нашим гостям, всем праздникам, то, что мы всегда им делаем. Качественные привозы, качественные вечеринки. Как ты считаешь, нужна ли такая церемония нашему городу? Конечно, нужна. На самом деле, хотел поблагодарить, поблагодарить организатора за то, что в нашем городе такие проводятся мероприятия. То есть ну, не только киевляне проводят, что город Харьков тоже начинает развиваться в этом плане. Я надеюсь, что это будет каждый год, и у нас будет новая новая победа. тоже получил сегодня свой оскар за что же он вам достался за группу казаков но как по мне это был самый эпатажный привоз как минимум этого года ну и того и всех предыдущих лет которые были как ты считаешь какое значение подобные премии имеют в клубной культуре нашего города ну в принципе все эти номинации имеют большое значение и стимулируют ну, работать. И хотелось поблагодарить клуб миста ну, за сегодняшний вечер. сегодня в твоих руках Оскар за лучший концерт. За концерт Ани Лора, певицы европейского уровня. Но я так думаю, что это далеко не последний и настолько яркий привоз. Что же ожидает в сентябре харьковчан и гости клуба Миста? Ой-ой-ой-ой. 1 сентября у нас будут уже наши резиденты, потому что как они приехали на летнюю площадку, барабанщики с Киева, ребята, которые обкатали уже всю Европу. Они приехали на летнюю, порвали людей так, настолько харизматичные и э, хорошие ребята, которые э, качественно подходят к своему делу, что так понравилось, мы их сделали своими резидентами. Мы их вот 1 сентября везем вместе с тумачем. Дальше у нас идет концерт Ивана Дорна. Дальше у нас идет каникулы в Мексике. Это не просто вечеринка, там какая-то тематическая. Мы привозим диджея, который был в каникулы в Мексике. Мы привозим людей с проекта, ну, то есть, которые будут уже просто тусоваться у нас в клубе. Дальше у нас время и стекло, которое сейчас рвет всех э, с клипом, песней, гармошка. Ну, то есть супер вообще. И дальше у нас э, более такой привоз, который, наверное, ориентирован э, на каких-то интернет-слушателей, которые частенько получают спам или их друзья э, им кидают на стену, потому что это очень прикольно, очень интересно и не скучно слушать. Это MC Рыбик и DJ Маньяк. Маша Медведь сегодня в программе по Тайм». Маша, получила ли ты удовольствие от церемонии Оскар? Я всегда получаю удовольствие от награждения. Ну как ты считаешь, правильно ли Клубница распределил номинации среди разных клубов Харькова? Ну конечно, правильно. И себя тоже не обидел. Но если бы у тебя в руках был Оскар, который нужно было бы вручить лучшему клубу Харькова. Это был бы мистер? Нет, это была бы я.